Мы решили пригласить доверенных лиц, кандидатов, политические партии, участники, субъекты избирательного процесса на круглый стол и назвали его за честные выборы. Что может быть наконец-то на востоке Украины, у нас на Донбассе пройдут эти честные выборы. Потому что я считаю важно не только кто придет в Верховную Раду, а каким путем он туда придет. А от этого зависит наша с вами жизнь. Конкуренты, ну, политические конкуренты будут взаимно контролировать. Что выборы должны быть прозрачными, честными. Готовятся. То есть карусели готовятся, уже обрабатываются списки, по квартирам ходят люди, по полной программе подготавливаются те же самые способы фальсификации на местном уровне. даже можем не отправить, я не вижу в этом ничего такого. И он носит... Со слов студентов проводилась акция Сергея Клюева и раздавали энергетические напитки. Три упаковки они успели раздать и совершеннолетним детям. На бутылке написано от 18 лет. То есть уже знакомым нарушение. Ну, да, да, понимаете? Ну вот, а правильно вы сказали, бывают же и провокации. Бывают провокации, да. я не спорю. Никаких акций. Тем более с раздачей энергетиков несовершеннолетних, Льюис Леги Петрович не проводил. Его команда не проводила. Это совершенный бред или обращение тем самым подтвердим, мы обращаемся к органам исполнительной власти и к правоохранительным органам, чтобы э, они не допускали во время подготовки проведения выборов проявлений административного давления, о чем мы говорили, незаконного вмешательства в ход избирательного процесса, процесса в работу избирательных комиссий, чтобы создавали равные условия для проведения предвыборной агитации для всех субъектов. С 3 миллионов 300 тысяч избирателей проголосовало чуть больше. больше. В этом плане. То есть мы ну, должны понимать, что... Мы сейчас видим, что часть избирательных округов у нас, к сожалению, ну, избиратели в этих округах проголосовать не смогут, так как они заняты э, сепаратистами, террористами. И, э, по сути дела, там нельзя организовать избирательный процесс. А вот, но часть те округа, которые находятся под... Э, под контролем украинской власти, мы можем сказать, что, наверное, на этих территориях, вот мы говорим там, допустим, о восьми округах, в которых большинство избирательных участков откроется, здесь избирательная кампания довольно конкурентна в сравнении с 2012 годом когда по сути дела избиратели могли определить победителя задолго до того как они проголосуют в день голосования пустят избирательный бюллетень сейчас наверняка сказать кто станет победителем в том или другом избирательном округе довольно сложно вот но эти выборы еще и огромный фактор ресоциализации социализации людей то есть возвращение этих людей тех которые голосовали в том числе на так называемом референдуме донецкой народной республики возвращение их в украинское пространство то есть это эти выборы должны дать им всем ощущение того что они являются строителями украинского государства то есть мы говорим о простых избирателях гражданах вот в этом плане я думаю что ну скажем мы должны двигаться в сторону примирения и вот, ну, консолидации.